как я уже сказал, благодаря солнышку здесь по суше. Но все равно нужно быть предельно внимательным и осторожным. Уметь балансировать своим корпусом. Да, конечно, есть более натренированные люди, специально специализирующиеся по таким маршрутам, но все равно даже для них нужна осторожность. Так, ну здесь можно подняться и так, и туда наверх чесать. Попробую здесь поднимусь потихонечку. Да, здесь все-таки камни тоже есть, как ступеньки. Вот. Правильно. О. Тихоньку. И туда. Ну, я там тоже подключусь. Сейчас паузу сделаю. Разные тропки есть. Вероятно, их сделали дикие животные, может, люди. Я поднялся здесь. Здесь было более опасно, я вам уже сказал. Вот тут туда. А там полого. Вот. Теперь нам туда. Ага, там водичка, но я надеюсь справиться с этим. Слава Богу, удачно поднялся. Мох, базальт, водичка. Вот они стекают здесь воды. Теперь туда. Офигеть. Осторожно. Офигеть. Офигеть. Фух. Ну и дальше пошли. Дальше. Это хорошо, что еще вдоль дороги отсутствуют кусты густые. Это облегчает само прохождение. Вот так вот. Обувь обязательно должна быть крепкой. Обязательно. Какие перепады вообще, а?